одел сегодня вот такую футболку в надежде, что мне сейчас тут в Барселоне будут делать скидки кто не знает, это футболка футбольного клуба Барселона я покупал, когда был здесь в прошлый раз в 2021 году но только потом до меня дошло, что в этой футболке особо нигде ходить нельзя, ну кроме как в Украине, потому что куда-то не приедешь там есть свои фанаты, ну, допустим в Италии ходить в такой футболке ну не то, что опасно но можно вечером в Неаполе получить по голове, допустим, они подумают, что ты их провоцируешь И в этом ролике. Что провоцируешь, да, ну то есть, ну, там, как бы в Европе в основном фанаты очень. Ну как, не то, что агрессивная, но принципиально, короче. Не могут подумать, что ты, ты ж мог просто надеть футболку. Я люблю Барселону, а не футболку футбольного клуба, который... А я ж не слежу может, он в прошлом туре. Надавал по щам там, местному какому-нибудь Наполе или Лацову или Вентусу или хренову. Короче, в такой футболке небезопасно перемещаться по Европе. Плюс пограничники там могут быть фанатами футбольных клубов. Поэтому где я могу мне ходить, так это по факту только в Барселоне или где-нибудь далеко, типа в Украине, там, в Китае, в Корее. Или в Японии, где, кстати, тоже хотел бы побывать. А автобусные билеты без предоплаты на сайте Рубикон.